конце прошлого года, во время поездки в приют, мое внимание привлекла маленькая щенулька с розовым носом. Совершенно очаровательное создание. Маленькие мои, рыженький какой с розовым носиком. Заяц, давай домой езжай к Новому году. Так, построились, Все, вот этот, а этот мохнатик, лохматик. Затолкали, Ты первый, да? Все должны, ехать домой. Все, малышня, не место вам здесь. Холодно скоро будет. Ой, а этот с розовым носом? Маш, смотри, какой чудный этот с розовым носом. А ты в кофточке? Нет, она не может быть их мамой. Да нет, им не холодно, лохматикам не холодно. А вот этим короткошерстным, да. Хотя они еще пушистики, они лохматики. Дети красивые, а ты ушастый. Ай-яй-яй, куда же вы на меня-то все бросаете? Вся в этом теперь. Делая очередные съемки в приюте, я опять встретила эту собачку. Она уже подросток. Изменился окрас. Стал более таким розовым оттенком. Она посветлела, но все тот же милый розовый носик. И более осмысленный взгляд. А эти вот чуть-чуть подросли уже. Боже, неужели моя красота с розовым носом до сих пор здесь? Ну как же так? Ну посмотрите на эту собачку. Ну необыкновенный окрас. Она просто розовая. Розовый носик. Такие глазки бежевые. Ну красота неописуемая. Лисичка, она крупная не будет. Собачка, какая красавица. Иди сюда еще раз, тебя снимем. Не дают, снять спокойно. Все должны бежать впереди. Ты первый, да. Я в курсе. А вот еще какой окрас необыкновенный. Такой капучино. Капучино. Иди сюда. Так тебя и назовем. Капучино. Ну, покажись. Покажись всем. Да, очень красивый окрас. И ты моя лисичка. Розовая лисичка моя. Иди сюда, красавица. Ну не мешайте ей. О, Господи. Во время последней поездки в приют я искала эту девочку, а в глубине души надеялась, что я ее не найду, что она уже переехала в семью. Но, увы, она до сих пор в приюте. Получается, что все ее детство прошло в приюте. Обидно. Но выросла она в красавицу. Нежно-розовый оттенок шерсти и этот милый розовый носик. Я назвала ее Карамелька. Карамелька, смотри, какая красавица. Ой-ой-ой, не пачкай меня. Все мое хорошее, все мое красивое, успокоилось, все хорошо. Покажись, какая ты красивая. Розовая Карамелька. Ну все, иди. Вот, вот оно. Ах ты, лапушечка. Лапочка. Эта собачка похожа на Карамельку. Только в глазах ее печаль. Я не хочу, чтобы был печальный взгляд у Карамельки. Пожалуйста, обратите на нее внимание.